Это для тех, кто любит металловые бляхи. Ребята, не сможете вы сделать такую систему из металловой бляхи. Ну, абсолютно. Посмотрите здесь какое примыкание, какая герметичность. Профиль заходит под плитку на 6 сантиметров, фиксируется к основанию. Все соединения герметичные. Этому балкону или террасе уже 4 года. Так он выглядит. Видите, все соединения заделаны полиуретановым герметиком. Вода просто капает вниз.